Владимир Сутеев. Петух и краски. Нарисовал Вова петуха, а раскрасить-то его и забыл. Пошел петух гулять. «Что ты ходишь, такой нераскрашенный?» — удивилась собака. Посмотрел петух в воду. «И верно, собака правду говорит». «Не печалься», — сказала собака. «Иди к краскам, они тебе помогут». Пошел петух к краскам, и просит. «Краски, краски, помогите мне!» «Хорошо», — сказала красная краска и раскрасила ему гребешок и бородку. И синяя краска, перышки на хвосте, зеленая — крылышки, а желтая — грудку. «Вот теперь ты настоящий петух», — сказала собака.